Да, сейчас будем диагностировать, да, я понимаю, потом будет вопрос. Так, еще тряпочку я вижу, вот, нужно будет мисочки небольшие. Вот будем сливать, пластиковые или железные лучше вот сюда. У них слив вот очень плохой сделан, сейчас будет во все стороны течет. В Атлантах не течет. Да неплохая у вас машинка. Сейчас есть машинки, которые делают на 2-3 года реально. Индези, туда дешевые, бекошки. Ну, это тоже дешевая была, я ее покупала что-то совсем дешево. Мы брали что-то 12, что-то 11 800. Ой, я еще дешевле, мне кажется. Ну, может, на акцию попали. Ну, китайские запчасти здесь присутствуют, потому что дешевые. Так, вот если они стоят, я их ремонтировал в ресторанах, где они без остановки. Да, они 2-3 года, они сыпаться начинают. Ну, там нагрузка, они без остановки. У них 2-3 машинки, вот они крутят без остановки. Там они быстро ломаются. А когда не так много стираешь, ничего не служит. Я приезжаю 2-3 года, там машинка, ну просто уже, как будто ей 20 лет стирали вся. Я не обратила внимания, но какой-то вот звук был. Как... Хрустит что-то. Либо оно полетела помпа. Сейчас разбирать будем, смотрите, так непонятно. Я сейчас попробую сработать оно с водой. Или опять не сработает. Опять заклинило. Опять заклинило.
Помпа клинит. М? Помпа клинит. Ничего, никаких инородных тел, ничего нет. Все чисто, все это.